Как же снять эти иллюзии и увидеть, что вы живете в иллюзиях? Я много общаюсь с клиентами, и наш мозг, он строит вот эти декорации вокруг нас, и мы просто не видим истины. Но когда мы начинаем быть честными прежде всего с собой, мы начинаем углубляться в правильные вопросы, задавать себе правильные вопросы, которые выводят нас на правильные размышления и правильное сознание. И сегодня хочу сказать как раз-таки про свою диагностику, благодаря которой я узнала очень много истинных ответов, которые мой мозг просто прятал от меня.